Привет, мои дорогие друзья, подписчики на канале Музыка. Вектор сегодня играю в игру машинки. Тут надо сделать так, чтобы машина проехала. Level 8, ребятоньки. Это неплохой результат для начала. Level 9. Да, тоже. Первую попытку. Отлично. Так, попробуем дальше. Да, перестаралась маленько. Ну и опять вышел не туда. Тут я все никак веду. Это все из-за того, что вы не подписались и не поставил кто-то лайк. Давайте же мы быстренько исправим это недоразумение. Что-то со мной сегодня что ли не так? А может надо от флага к машине, я не знаю как. Давайте-ка попробуем от флага к машине, может наоборот надо. Воу, респект, как же я раньше не думал. Эврока просто. Кстати, вопрос зрителям. Вы когда-нибудь на фиолетовую на нее нельзя так газовать, надо аккуратнее. Это вообще легко. Да легкотня. Кстати, вопрос зрителям. Вы когда-нибудь любили играть в машинки и какая ваша самая любимая про них игра? Так, ребят, у нас 12 уровень. Смотреть надо очень внимательно, чтобы не было по... Такая легкотня, вы видели это, ребята, с первого раза. Спасибо, что кто-то на меня уже подписался. Благодарна вам прям. А это вообще респект. Ну что, давайте дальше путешествовать по нашему удивительному миру. Кстати, ставь лайк, если считаешь, что должны быть длинные выходные. Считаю. 1, 2, 3. Поставил или поставила. Тогда молодцы. Вас ждет удачи. Давайте до 30-го махнем сегодня. Постараемся, если получится. Ну, думаю, это не составит мне большого труда. Так, ребята, продолжаем. Мы должны устроить. Она должна проехать. И... Да! Суперски! Прям я угадала. Кстати, а какая ваша самая любимая игра? И что можете мне посоветовать? Я обязательно про это сниму. Сейчас мы поэкспериментируем с разными дорожками. Вот, например, с прерывистой такой. Ну, думаю, все. Хватит ее рисовать. Оставим. На прерывистой она не смогла. Все-таки надо просто... Так, все, ребята. Сейчас 15-й. Даун легкий. Вот не верите мне? Смотрите сами. А вы говорили, что не пройду. Вот прошла. 16-й левел. Мы начали проходить с 8-го левела там. И так далее. Ну давайте еще немного снимем. Давайте как-то поэкспериментируем еще, что ли. Пускай она по такой проедет. Все. Минимум много, мне кажется, не надо. Вообще никак. Ладно. Продолжаем, ребята. Хорошо, больше так не буду. Усвоил. Не понравилось мне вижу. Так. Все. Надеюсь, хватит. Ой, ладно, все. Только не нервничайте.
Да, ребят. Ну что, до 20-го сегодня намахнул. Да, ребят, я сейчас пока продолжу тут. Опс, простите, мне неудобно перед вами, но как-то не так получилось. Ужасно неудобно, простите. Ребятоньки. Да что такое? Какая-то я сегодня рассеянная, что ли? Со мной никогда такого не было, ребят. О, все. Наконец-то спустя мучение. 18-го. Тоже так же отлично. Неужели за это я не заслуживаю лайка? Ну что, еще немножечко постараться. Левел 19. Вообще просяк. Ребята, ну как это возможно? Это не магия, это ваша подписка. Но все-таки я смогла. Так, ну что, 21 левел, мы до 30-го договорились. С вами. Ой, простите, я немножко ошиблась. Не впустить, но все очень отлично. 22 уровень. До 30-го немного доведу. Оп. Все. Только бы зашло. И да. Продолжаю дальше. У нас 23 уровень. А мы до 30-го левела на сегодня договаривались. Быстро вообще. Крутяк. Бумана суперские, ребят. Если вам также нравится, во что я играю, жмите лайк. И вопросы пишите в комментариях под видео. Что, продолжаем. Скоро уже 30-й левел. Ребятоньки, 25-й. Тут немного отпила. Ну, сейчас я как-нибудь через нее проеду. Только не в пилу. Ох ты. Легкотня. Скоро 30-й левел. Ой. 26-й. Да он легкий. На мой взгляд, был легкий, но не совсем. Да, ребят. Если кто хочет переписываться, то у меня с адвокатом, Вайбер и Инстаграм скоро будет. Ну, буду с вами общаться, ребятоньки. Также скоро ТикТок у меня будет. Восстановлю его просто. Пишите, спрашивайте. Уже 27 уровень. 3 уровня осталось, и я завершу на сегодня. Может, на новой тачке будем. О, давайте попробуем. Давайте, ребят. Да, тут все закрыто, ладно. Мотоцикл. Еще немножко. До 32-го давайте дотянем, к примеру. Продолжим, ребята. Ну, 28 уровень. Как и обещал сейчас. Ребятки, 28 уровень. Ну все, больше не буду баловаться, обещаю. Вот. Осталось у нас немножко. 29 левел. И даже не понадобилось нам ничего. Ну что, 30-й? Давайте. Я думаю, ребята, я что-то сделал не так. Он просто перевернулся. Чуть-чуть попробую аккуратнее. Вот, давайте-ка 31-й. Что-то нравится мне эта игра. Последний 31-й прощаемся, клянусь. Сейчас. Вот, почти.
Ребят, давайте мы... Я обещаю, что последний уровень проходим все. Так, получилось. Ребята, давайте с вами все, последний. И на этом я с вами прощаюсь. Всем пока-пока. До новых встреч.